Едва ли где-нибудь на Земле вы найдете столько животных и растений, столько тайн, столько странностей, как в джунглях Амазонки. Но, пожалуй, ни одно творение природы не обладает такой притягательной силой, как обычный куст, растущий по опушкам тропического леса. За 4000 лет аборигены Анд привыкли жевать листья коки и воспарять на божественных крыльях. Этот обычай унаследован еще от древних инков. Современная алхимия превратила излюбленную жвачку индейцев в кокаин. Белое золото, которое в 5 раз дороже настоящего. Испокон веков человек ради денег был готов на преступление, а также подвергал себя чудовищному риску. Команда Калипсо во главе с Жаном Мишелем Кусто ставит перед собой иную задачу. Дойти до истоков современной катастрофы, изучить затерянный в джунглях мир, где люди ищут не золото и не алмазы, а листья коки, куста, таящего в себе страшную магию. Метель в джунглях. Автор сценария Мосс Ричардс. Композитор Джон Скотт. Фильм Жака Ива Кусто и Жана Мишеля Кусто. В джунгли, где некогда охотились только индейцы, нагрянул полицейский отряд в погоне за производителями кокаина. В дебрях Амазонки исследователи Калипсо, изучающие дикую природу, обнаружили мир, в котором идет постоянная война. На борту Калипсо, бросивший якорь на Амазонке, члены экипажа докладывают о своем открытии капитану. Проблема контрабанды наркотиков очень остро стоит в Амазонии. Куда бы ни завели нашу команду научные изыскания, повсюду мы сталкиваемся с ней. Наглые контрабандисты умудрились запугать даже миссионеров. Идет настоящая микровойна. Кокаин производят здесь. В джунглях только выращивают коку и подвергают листья первичной обработке. Я привез несколько статей на эту тему. Статьи про кокаин на первых полосах. Сделка на $1 миллион. Контрабандисты убили ребенка и сделали из тела контейнер для перевозки кокаина. Весь мировой объем кокаина производится на восточных склонах Анд, в Боливии, Перу и Колумбии, откуда контрабандисты переправляют его в США и Европу. Предложение Жана Мишеля исследовать каналы трафика кокаина вписывается в планы общего исследования Амазонии. Под кокаиновые плантации вырубают лес, что приводит к эрозии почв и разрушает экологию. К тому же мы не можем оставаться равнодушными и к воздействию наркотиков на организм человека. Однако необходимо соблюдать осторожность, ведь контрабандисты всеми средствами, включая оружие, попытаются избежать разоблачения. Мы будем осторожны.
При всех страшных последствиях для человеческого здоровья, кокаин – это всего лишь алкалоид, содержащийся в листьях коки. По оценкам специалистов, ни к одному препарату на Земле человек не привыкает так быстро. Обычай жевать листья существует много тысяч лет, говорит доктор Жюри. Но теперь коку выращивают в основном для изготовления кокаиновой пасты. Кокаиновая паста – это полуфабрикат для производства кокаина гидрохлорида. Гидрохлорид – это и есть кокаин в чистом виде. Белый порошок? Да, в производстве кокаиновой пасты используются серная кислота, керосин, бензоат натрия и другие химикаты. И все это человек вдыхает при курении. Иногда чистый гидрохлорид нюхают или вводят внутривенно. Проникая в кровь, кокаин быстро попадает в мозг. Поначалу он действует как сильный стимулятор, но при постоянном употреблении начинаются судороги, доходящие до конвульсий всего тела. И в Северной, и в Южной Америке кокаин погубил многих людей. Сколько сигарет в день? 80? 80? Да, 80 сигарет в день. Но ведь рано или поздно это его погубит. Один его приятель уже умер. Они 3 или 4 ночи подряд не спали, курили кокаиновую пасту. Его друг не расставался с сигаретой, пока не отказало сердце. Наукой установлено, что животные тоже становятся наркоманами, если дать им такую возможность. Как объясняется этот феномен? Обезьяна, получив доступ к кокаину, будет принимать его, пока не погибнет. И ее реакция очень схожа с реакциями человека, принимающего кокаин. В перуанских Андах исследователи узнали о существовании целой культуры, связанной с употреблением листьев коки. Некоторые считают, что эту культуру необходимо запретить, другие, напротив, отстаивают права индейцев. Это две разные проблемы. Выращивание коки для потребления в виде листьев совершенно иное, нежели производство кокаина для кокаиновой пасты. Нельзя запрещать индейцам жевать листья коки, так как это является частью их культуры. Значит, миллионам людей кока просто необходима? Индейцы 4000 лет жевали эти листья и наслаждались ими. Кока стала частью их национальных традиций, своеобразным этикетом. Мы не можем подвергать гонениям целый народ, чтобы минимизировать зло, грозящее Соединенным Штатам. А вы употребляете листья коки? Видите ли, я не принадлежу к этой культуре, но иногда жую эти листья за компанию с индейцами. И ничего страшного в этом нет. Коренное население Анд жевало коку еще до появления первых фараонов в Древнем Египте. Сегодня от 3 до 4 миллионов потомков инков, народ кечуа, употребляют коку, жуют, делают из нее настой и лекарства. Они считают, что кока снимает усталость, облегчает муки голода и холода. Противники коки утверждают, что она способствует созданию пассивного общества, обреченного на нищету. Но правительства разрешают выращивание и продажу коки для личных нужд. Среди коренного населения, чья культура тесно связана с кокой, запрет вызвал бы волну протеста.
Другой индейский народ тоже связывает с листьями коки свои мистические верования. Это растение считается средоточием жизненной силы. В далеких колумбийских джунглях индейцы Якуна каждый год приносят листья коки в дар своим богам. Антрополог Мартин фон Хильдебранд и член команды Кусто Артуро Кальво присутствует на церемонии, на которую редко допускают посторонних. Словно священник, готовящий для паствы святые дары, индеец обжаривает листья коки. Другие жители деревни делают маски, воплощающие духи животных, коим, по мнению индейцев, наравне с человеком принадлежат богатства джунглей. Высушенную коку толкут в порошок. Потом сжигают листья кекропии. Их пепел усиливает действие коки. И, наконец, в главном доме деревни начинается литургия. Обряд длится 20 часов. Это настоящий марафон плясок, еды и коки. Индейцы впадают в эйфорию. Они верят, что соединяются с божественными духами и вбирают энергию природы. Символически деля ее с тотемными животными, они возносят хвалу богам за дары джунглей. Как и многие другие племена индейцев, якуна только во время своих мистических обрядов потребляют большие дозы священного наркотика. Если эти листья на время возносят их на небо, то других людей, живущих далеко отсюда, отправляют прямиком в ад. В глуши лесов бесчисленные индейские племена снимают урожай коки не для себя и не для врачей, а для торговцев наркотиками, что наводнили джунгли, как современные конкистадоры. Этот незаконный промысел основан на нищете простого народа и коррумпированности властей. Учитель математики, ставший кокаиновым дельцом, согласился анонимно поговорить с командой Кусто. 3 года он покупает у индейцев листья и делает из них кокаиновую пасту. Здесь даже в полицейском участке царит коррупция, говорит он. Они шантажируют индейцев и мелких фермеров, выращивающих коку. Единственный некоррумпированный представитель власти в этих местах – епископ. А куда идет кока, спрашивает Кальво. Главным образом в Северную Америку. Преступные шайки переправляют ее с замаскированных аэродромов в джунглях. Впрочем, тут никакого секрета нет. Все об этом знают. Кока идет в Соединенные Штаты. Narcotraficantes para ocultar su producto ilícito se valen de 1000 maneras. Основную часть перевозят на небольших самолетах или судах, но у контрабандистов есть тысячи других способов. Отрядам по борьбе с наркотиками известно, что в сувенирном глиняном блюде может содержаться до 75% кокаина, что наркотик можно спрятать в грампластинку, в каблук, в куклу, в ананас, в батарейку карманного фонарика. En las zonas de salida fronteriza del país, cualquier tipo de artefacto eléctrico ha sido vaciada en su interior
con mucha paciencia, se ha rellenado en este caso de pasta básica, se ha sellado y se transportan en sus cajas como si fueran nuevas. Las líneas rojas son las lutas. Чтобы остановить наркотрафик, Соединенные Штаты тратят миллионы долларов на обучение особых отрядов полиции в Южной Америке. Hacia el norte del continente, Colombia primeramente, o Estados Unidos y Но Canadá. не так-то просто справиться с наркомафией в перуанском городе Тинга-Мария. Контрабандисты называют его «белым La городом». ciudad de Juanjuy, en el departamento de San Martín. Несмотря на запугивание воротил наркобизнеса, Жан-Мишель и его команда летят в столицу Коки Тинга-Марию, кокаиновую столицу. 95% ее населения участвует в подпольной торговле наркотиком. Когда-то вокруг Тинга-Марии выращивали много зерна, а теперь почти ничего не сажают, кроме коки. В качестве наблюдателя мы сопровождаем группу по борьбе с наркотиками. Операция начинается с ареста фермера за выращивание и продажу коки. Его ферму сравняют с землей. На ферме всего 2 сотки кокаиновых кустов. С них он выручит, в лучшем случае, несколько сотен долларов. Наркоторговцы, ворочащие миллионами, останутся безнаказанными, а бедный человек потеряет свободу. ¿Comprende usted que va a ir a la cárcel por cultivar estas plantas? No, pues ya no lo cultiva, pues. Ему грозят годы тюрьмы, а он все твердит, что выращивает коку, чтобы жевать. Мне она нужна, меня еще в детстве приучили жевать. Да, грань между преступником и жертвой здесь почти не видна. Полицейские сами чуть было не попали в западню. Стой! Хорошо, что они вовремя разглядели проволоку. Похоже на мину-ловушку, говорит полицейский. Нам такое показывали у вас в участке, отвечает Сумян. Did you see that? Look, it came apart. Goodness. Видите, взорвалась. Представьте, что было бы с вашей ногой. Эти мины очень опасны. Pretty dangerous, not to say the least. And if they, that's what they're always looking for. Простая водосточная труба. Похожа на мышеловку. Yeah, rat trap. Командир отряда Доминик Сумян следует за полицейскими, а те спешат выяснить, что же прикрывала миноловушка. Среди деревьев притаилась маленькая фабрика по переработке листьев в кокаиновую пасту. В яме, выстеленной пластиком, листья коки обливают керосином и обрабатывают серной кислотой. Получается кокаиновая паста, которую переправляют в другое место для производства кокаина. Фабрика ликвидирована, но владельцам удалось скрыться, и они быстро соорудят новую.
Молодой капитан заметил двух подозрительных лиц в придорожном кафе. Они бросили сумку при виде полиции, что и навело его на подозрение. По счастливой случайности отряд наткнулся на курьеров и конфисковал 3 килограмма пасты, каплю в море кокаина. En el país hay 50.000 hectáreas de cultivos ilícitos. С плантации коки площадью в 50 гектаров можно собрать листья для производства 300 килограммов пасты. А конфисковано всего 3 килограмма, так что глупо считать, будто полиция Перу в состоянии сама справиться с этой проблемой. La lucha contra el narcotráfico a través de la policía va a resolver el problema sería ingenuo. На автобусной остановке в Тинго-Марии мы становимся свидетелями еще одного стихийного задержания. Полицейский заподозрил и обыскал двух молодых матерей, 18 и 25 лет. Они везли пасту какому-то незнакомцу, который нанял их для доставки в Лиму. Как и многие местные жители, они ничего не знают о разрушительном действии кокаина. Зато молодым женщинам предстоит узнать, какая участь им уготована. Понимает ли эта юная женщина, что ей грозит срок от 10 до 15 лет? Sí tenía conocimiento. Como le voy a repetir... Pero explícale, ¿por qué te has arriesgado? Explícale, acércate un poquito más. Acércate un poquito más. Explícale al señor. ¿Por qué te arriesgaste? Micro. Por mi hijo. Yo no tenía que darle leche. ¿No tenía que darle leche a tu hijo? Она говорит, что им обещали заплатить $75, если они привезут пасту на автобусе. Деньги ей нужны, чтобы кормить ребенка. Мужа у нее нет. Женщина постарше сознавала, чем рискует, но у нее 5 детей, а муж ушел к другой. Я думаю о жертвах наркотиков на другом континенте, о том, как они мечутся, прячась от реальности. Эти жертвы прятались от нищеты. Они не подозревают о существовании друг друга, но и тех, и других наркомафия взяла в оборот. Молодые матери потеряют все. Свободу, молодость и даже, страшно подумать, детей, которых они так отчаянно пытались прокормить. А неведомый торговец наркотиками лишился 2 килограммов пасты. Невелика потеря. Выращивание коки приводит многих в тюрьму Тинго-Марии. Среди них попадаются и закоренелые преступники, но это в основном молодежь, которая продалась дьяволу за несколько $, и попалась. Тюрьма рассчитана на 60 человек. Сейчас в ней сидят 200. В убогом бараке без камер они проведут в среднем по 10 лет. Будут каждый день есть маниоковую похлебку и ждать.
Доминик Сумян замечает, что молодых матерей содержат в отдельном помещении. Когда их дети подрастут, их пристроят по разным семьям. Возле алтаря Сумян видит двухмесячного малыша и его юную мать. Она в том же платье, в котором собиралась ехать на автобусе в Лиму. Из-за злосчастной пасты юной матери и старый фермер угодили в тюрьму. А сколько людей попало из-за нее в кокаиновый плен? Доктор Мартин Низама говорит, что паста сделалась самым страшным бедствием Перу. Она почти вытеснила табак в сигаретах. На окраине Тинга-Марии, прозванной Малым Чикаго, наркоман позволил нам посмотреть, как он набивает одну из сотни выкуриваемых за день сигарет. Еще недавно кокаиновая паста была лишь предметом экспорта, а сейчас она, подобно бумерангу, обрушилась на Южную Америку и заразила целое поколение. Употребляя неочищенную пасту, люди вдыхают остающиеся в ней керосин и химикаты, и в результате не только становятся наркоманами, но и получают серьезные заболевания мозга. Когда-то этот юноша учился в университете, а сейчас потерял себя. Честно говоря, я даже не помню, сколько мне лет, говорит он. Я родился в январе, а в каком году, не помню. Учился на инженера-электронщика. Но такого кто возьмет на работу? К сожалению, втянуться очень легко, а выбраться невозможно. Порой по настоянию родителей наркоманы обращаются за помощью в медицинские центры. Почему вы здесь? Я употреблял наркотики. Сначала марихуану, потом попробовал кокаиновую пасту. Она гораздо опаснее. Вам не было страшно? Сначала было, потом втянулся. Не захотел. Вы уже 12 лет употребляете наркотики. Решили избавиться от этой привычки? Я знаю, что наркотики убьют меня. Лечение — единственный способ, который поможет выбраться из ямы. Но выбраться из ямы удастся лишь единицам, и родители несчастных готовы испробовать новую экспериментальную терапию. Одержимые страстью коки, наркоманы часто воруют и продают имущество семьи. Вот этот молодой человек, чтобы раздобыть денег, грабил таксистов, размахивая незаряженным пистолетом. Один психиатр в Лиме, без ведома родителей, глушит своих пациентов огромными дозами транквилизаторов, так что они впадают в детство, а потом пытается перестроить их психику, одновременно лишая кокаиновой пасты. Наконец, наркоманы возвращают семье. Мы создали родительский клуб. Собираемся по понедельникам. В клуб входят свыше 50 семей. Это ужасно. Можно задать вам личный вопрос? Когда ваш сын столкнулся с этой проблемой, как вы себя повели? Это началось 4 года назад. Я говорил с несколькими людьми, врачами, священниками, служителями церкви, и они всем мне сказали: вашему сыну 24 года, он взрослый человек, вы уже не несете за него ответственности.
Но я все равно давил на сына и выгонял его из дома. Выгоняли из дома? Да, выгонял. Чтобы он сам себя содержал. Потом стал его лечить, но лечение оказалось хуже самой болезни. Вы признаете, что были неправы? Да. Разве больные не знают, что им подмешивают лекарства в пищу? Нет, он сам его принимал, но думал, что это витамин. Значит, ваш сын стал наркоманом, сам того не сознавая? Ну да, он ничего не знал. Мы давали ему витамины из Хьюстона. Витамины для астронавтов? Витамины для астронавтов? Да, для астронавтов. В другой клинике Лимы изобрели самое радикальное средство. Операцию на головном мозге под названием сингулотомия. Нейрохирург, экспериментирующий с такими операциями, объясняет, что традиционная терапия на большинство наркоманов не действует. Поэтому к неизлечимым начали применять хирургические методы. Одному из тех, кто считается неизлечимым, всего 16 лет. Паста, говорит он, это жуткая дрянь, самая последняя гадость в мире. Он не хочет, чтобы кто-либо его узнал, поэтому беседует с Жаном Мишелем в повязке. Мы назовем его просто пациент номер 29. Этот мальчик станет 29-м пациентом в Перу, которому проведут подобную операцию. Он и его семья решили использовать последние средства. Исход операции пугает их, но еще больше пугает наркомания, уже сгубившая его брата. Empecé a fumar por los problemas que tenía y por mis amigos en Mindanao. Когда он принял решение? Когда решился на это последнее средство? Позавчера. Суть нового метода в том, чтобы изменить привычки человека, воздействуя на мозг. Попав в мозг, кокаин искусственно стимулирует те же самые механизмы, которые приносят нам удовлетворение, когда мы утоляем голод, жажду или половое влечение. Но тяга к наркотику гораздо сильнее. Теоретически, если разрушить связь мозговых центров наслаждения с сознательными мотивировками человека, исчезнет и порочная тяга. Последствия таких операций пока неизвестны. А что, если операция навсегда разрушит центры удовольствия? На этот вопрос молодой пациент ответить пока не может. Он ждет операции. Скажите, что все мы желаем ему удачи, говорит Жан-Мишель. Во время 5-часовой операции, которая еще ни разу не фиксировалась на пленке, хирурги пытаются изменить поведенческий механизм мозга. На моих глазах экспериментаторы колдуют над живым мозгом, манипулируют со сложной системой, которая еще далеко не изучена. Меня потрясает их дерзость. Что это? Прогресс человечества или бездумная жестокость?
Хорошо это или плохо, но медицина бросила вызов власти кокаина. В стремлении избавиться от смертельной наркотической хватки общество идет на риск проникнуть в святая святых природы. Через месяц я снова навещаю пациента номер 29. Провожу с ним почти весь день. Мы играем в игры, говорим о работе, о его будущем, смеемся. Его личность, чувства, интеллект как будто не пострадали. Но год спустя мы получили еще одно подтверждение коварной власти кокаина. Половина больных, перенесших операцию, снова пристрастились к наркотикам. В их числе пациент номер 29. Количество жертв среди перуанской молодежи растет, а власти пытаются убедить людей в том, что есть изменения к лучшему. Incinerar una cantidad apreciable de drogas de acuerdo a las normas legales vigentes. Las drogas que se destruyan serán analizadas y pesadas momentos antes. Se va a comenzar por pasta básica de cocaína. В полицейском управлении Лимы нам показывают много наркотиков, конфискованных всего за несколько месяцев. В присутствии представителей правительства и прессы мешки с кокаином вскрывают и проверяют. Bolsa número 4, 31 kilos, 150 gramos. На каждом мешке наклеен номер. Он соответствует задержанному и подозреваемому, чья судьба теперь зависит от приговора лаборантов, положительно или отрицательно. Мешки сваливают в открытый грузовик. В них более 3 тонн кокаиновой пасты, ориентировочная цена ее $15 миллионов. Грузовик с контрабандой едет по улицам Лимы, направляясь к мусоросжигателю. В старой печи для обжига кирпича бесценный порошок превратится в дым. Но эта церемония — свидетельство не столько победы, сколько поражения. Как бы ни гремели фанфары, это всего лишь 3 тонны кокаиновой пасты из 300, производимых ежегодно только в Перу. В душе нарастает гнетущее чувство безнадежности. Люди, стремясь избавиться от угрозы, несут на плечах белые мешки, как их предки несли приношения богам. Но, несмотря на все прилагаемые усилия, властям удается перехватить лишь 10% контрабандного кокаина, а то и меньше. Производство же ширится год от года. Y con un apoyo más importante para luchar contra gente que está muy bien implementada. Для борьбы с наркомафией, говорит министр внутренних дел, нам нужны радары, самолеты, вертолеты, оружие. Сознавая свою беспомощность перед этим нескончаемым потоком, власти готовы двинуть против подпольных картелей целой армии. Но некоторые задаются вопросом, возможно ли положить конец распространению столь ценного вещества, ведь оно производится в отдаленных и обширных районах, которые невозможно контролировать. В президентском дворце Лимы я беседовал с президентом Перу. Вы столкнулись со сложнейшей проблемой. Разветвленная организация имеет выход во многие страны, главным образом в США. Президент Белаунте отвечает: мы благодарны Соединенным Штатам за многое, за литературу, искусство, технику, медицину и тому подобное, но мы не можем благодарить их за производство кокаина, которое они импортировали в Перу, а после этого
Страны-потребители снабжают нас деньгами и оружием. Я считаю, что это прежде всего проблема стран-потребителей, а не стран-производителей. Чтобы пресечь доступ кокаина в страны-потребители, необходимо закрыть границы. Сегодня в крупнейших южноамериканских аэропортах разворачивается напряженная игра в кошки-мышки с высокими ставками. Среди тысяч пассажиров служащие таможен пытаются отыскать перевозчиков наркотиков. Все подозрительные лица подвергаются дотошному обыску. Быть может, кокаин содержится в сухом молоке? Или им набито чучело крокодила? Иногда таможенникам везет. Все, затаив дыхание, ожидают реакции на кокаин. Жидкость должна окраситься в голубой цвет. Но большая часть наркотика остается необнаруженной и достигает Майами, где процветает наркобизнес. 5000 американцев каждый день впервые пробуют кокаин. Нынешняя ситуация с кокаином похожа на опиумные войны середины XIX века. Тогда опиум в больших количествах перевозили из Индии, и английские торговцы распространяли его в Китае. Китайцы пробовали запретить опиум, но торговля находилась под защитой британской армии. Когда китайский уполномоченный Линь Цушу приказал сбросить 1500 тонн опиума в море, вспыхнула война, окончившаяся Тяньшаньским мирным договором, узаконившим торговлю опиумом в Китае. 75 миллионов китайцев пристрастились к наркотику, и некий британский чиновник заявил: «Теперь мы усыпили Китай лет на 100». Западный мир может прийти в такой же упадок, если мы останемся безучастны к страшнейшей угрозе, которую когда-нибудь назовут кокаиновой войной. Возможно, такая война уже идет. В марте 1984 года среди колумбийских джунглей видеокамера запечатлела крупнейший в истории рейд против наркомафии. Было конфисковано почти 14 тонн чистого кокаина стоимостью свыше $1 миллиарда. Для его перевозки была готова целая эскадрилья вертолетов. Очевидно, он предназначался для левой герильи. Многие считают, что теперь кокаином снабжают повстанческие армии, а экстремисты посылают его на север, в Соединенные Штаты, чтобы травить вражеское население. Команда Кусто спрашивает: вас не беспокоят последствия кокаиновой торговли в других странах, скажем, в Соединенных Штатах? Нет, отвечает торговец, мы считаем это достойным ответом на распространение империализма в Южной Америке. Цивилизованным ответом. Если здесь множество людей гибнет в результате империалистической политики США, то пусть там столько же гибнет от кокаина. Это война. Как ни печально, мы нередко злоупотребляем дарами природы. Энергию превращаем во взрывчатые вещества, лекарственные препараты в отраву. На Земле нет других анестезирующих средств, кроме алкалоида, извлекаемого из листьев коки, а мы превратили полезное растение в колдовское зелье. Тирания крохотного листка бросает бедняков в тюрьмы, убивает полицейских, разжигает войны, разрушает мозг и душу.
Те, кто употребляют кокаин, стремятся к ощущению блаженства и власти, которые недоступны им в реальности, но вместо этого погружаются в забытье. И все-таки человек выжил на протяжении столетий, преодолел множество мук с помощью иной магии. Она состоит в способности понимать и бороться. Она сулит надежду отчаявшимся. Магия — это человеческий разум. Фильм озвучен студией «Инис» по заказу «Союз Видео». Композитор Джон Скотт. Фильм Жака Ива Кусто и Жана Мишеля Кусто. В джунгли, где некогда охотились только индейцы, нагрянул полицейский отряд в погоне за производителями кокаина. В дебрях Амазонки исследователи Калипсо, изучающие дикую природу, обнаружили мир. Едва ли где-нибудь на Земле вы найдете столько животных и растений, столько тайн, столько странностей, как в джунглях Амазонки. Но, пожалуй, ни одно творение природы не обладает такой притягательной силой, как обычный куст, растущий по опушкам тропического леса. За 4000 лет аборигены Анд привыкли жевать листья коки и воспарять на божественных крыльях. Этот обычай унаследован еще от древних инков. Современная алхимия превратила излюбленную жвачку индейцев в кокаин. Белое золото, которое в 5 раз дороже настоящего. Прием кокаина производится на восточных склонах Анд, в Боливии, Перу и Колумбии, откуда контрабандисты переправляют его в США и Европу. Предложение Жана Мишеля исследовать каналы трафика кокаина вписывается в планы общего исследования Амазонии. Под кокаиновые плантации вырубают лес, что приводит к эрозии почв и разрушает экологию. К тому же мы не можем оставаться равнодушными и к воздействию наркотиков на организм человека. Однако необходимо соблюдать осторожность, ведь контрабандисты всеми средствами, включая оружие, попытаются избежать разоблачения. Мы будем осторожны. Испокон веков человек ради денег был готов на преступления, а также подвергал себя чудовищному риску. Команда Калипсо во главе с Жаном Мишелем Кусто ставит перед собой иную задачу. Дойти до истоков современной катастрофы, изучить затерянный в джунглях мир, где люди ищут не золото и не алмазы, а листья коки,
куста, таящего в себе страшную магию. Метель в джунглях. Автор сценария Мосс Ричардс, в котором идет постоянная война. На борту Калипсо, бросивший якорь на Амазонке, члены экипажа докладывают о своем открытии капитану. Проблема контрабанды наркотиков очень остро стоит в Амазонии. Куда бы ни завели нашу команду научные изыскания, повсюду мы сталкиваемся с ней. Наглые контрабандисты умудрились запугать даже миссионеров. Идет настоящая микровойна. Кокаин производят здесь. В джунглях только выращивают коку и подвергают листья первичной обработке. Я привез несколько статей на эту тему. Статьи про кокаин на первых полосах. Сделка на $1 миллион. Контрабандисты убили ребенка и сделали из тела контейнер для перевозки кокаина. Весь мировой объем